Этот год для Министерства автомобильных дорог Республики Ингушетия начинается с подведения итогов. Региональный Минавтодор из года в год радует жителей республики своей работой и занимает лидирующие позиции по темпам реализации национального проекта. Я бы хотел начать со слов приветствия и благодарности от имени главы республики Калиматова Махмуда-Али Махмудовича. Ваше министерство всегда приводит в качестве примера по выполнению всех программ, национальных программ. Эти годы действительно были показательны для и республики, и министерства. Очень приятно, когда идет ВКС в Москве, который идет к условиям. И наше министерство всегда приводит в качестве одного из лучших, первой тройки по стране, который выполняет все 100% планы. Сегодня говорят о модернизации дорожной инфраструктуры, а также о проведении масштабной реконструкции полотен. О достигнутых показателях в областях дорожного хозяйства рассказывает министр автомобильных дорог Ингушетии Батыр Хаматханов. По итогам работы за 2024 год министерством выполнили все запланированные объемы на 2024 год со 100% технической готовностью и финансовым исполнением 100%. Так, по федеральной линии реализована госпрограмма «Комплексное развитие сельских территорий» по следующим 3 объектам. Реконструкция автомобильной дороги, подъезд ООО «Комплекс Южный», протяженность 7,5. Объект у нас был переходящий, 23 года. Там общая протяженность 16 километров. Реконструкция Горогош-Служа 12 километров. Это объект 2. Переходящий тоже общая протяженность 30 километров. В прошлом году 12 километров, на этот год запланировано 18 километров. И у нас будет отдельная дорога Горогош-Служа. Капитальный ремонт проводился на многих проблемных участках республики. Реализация нацпроекта и федеральная поддержка полностью изменили состояние автомобильных дорог в Ингушетии. Он включал в себя не только обновление дорожного полотна, но еще и новые тротуары. Сегодня руководство региона ставит перед Минавтодором важную задачу – создать в республике удобства для автолюбителей, пешеходов и не только. Вопросы, связанные с разграничением транспортных потоков. Это шумовые полосы, это ограждение, перильное и барьерное ограждение. Это разметка. Хочу обратить внимание, еще пока включили протокол. У нас во многих местах, где стоят аппаратно-программные комплексы автоматической фиксации нарушений, утратила свои свойства разметка, поэтому по ряду составов САФАП не может вынести постановление. За последние несколько лет в Ингушетии значительно улучшилась дорожная инфраструктура. С 2019 года общая протяженность приведенных в норматив автомобильных дорог в республике составила 162 километра. Это 61 объект и 3 мостовых сооружения. Отмечают это и все присутствующие. Со стороны руководства Минавтодора, всего коллектива мы находили понимание в том, что основные задачи, которые стоят в рамках реализации национального проекта, они первостепенны. Достижение показателей и сама работа Минавтодора, она проводилась своевременно, качественно, и документальное сопровождение всегда было, что намного облегчало и нашу работу, так как у нас свои отчетные данные федерального министерства. За прошлый год мы провели 2 плановые проверки и смогли только пробираться к 2 формулировкам в контрактах. Поэтому работа у них, честно говоря, очень хорошо налажена, и мы с ними взаимодействуем. Ну и в связи с тем, что они так хорошо работают, это мой самый короткий доклад за 17 лет госслужбы. Участники коллегии отметили, что результаты совместных усилий очень важны для республики, поэтому в завершение были даны указания и поручения всем соответствующим органам. Проинформировать сроки 7 февраля о показателях уплаты транспортного налога жителями республики. Главам администрации городов и муниципальных районов и Минимущества в обязательном порядке согласовывать с Минавтодором выделение земельных участков в придорожной полосе под строительство объектов и выезд госугодий в целях недопущения несанкционированных и необорудованных выездов на автодороге общего пользования. Минавтодор и дальше намерен строго по плану ремонтировать дороги и занимать лидирующие позиции в рейтинге качественного исполнения национального проекта. Хава Гагиева, Султан Магушков, Магаз 24.